Всем привет, друзья! Вы на канале SkyTop Games, и мы продолжаем путешествовать по бескрайнему космосу вселенной мира Space Engine. Ну а перед началом данного видео я бы хотел выразить огромную благодарность всем спонсорам на канале. Спасибо за вашу месячную подписку и поддержку. Спасибо, ребята! Ну а данное видео, как вы могли заметить, уже будет называться «Звуки космоса». Как известно, звук в безвоздушном пространстве космоса распространяться не может. А грандиозные взрывы и звуки стреляющих бластеров в фантастических фильмах типа «Звездных войн» не более чем фантазия режиссера и угода зрелищности, как говорится. Однако считать космос немым неправильно. Ведь каждую секунду неисчисляемое количество небесных тел ведет между собой, так сказать, разговор, обмениваясь электромагнитными волнами, инфракрасным, гамма- и рентгеновским излучениями. Кроме того, наша планета тоже постоянно шумит за счет магнитных полей и солнечного ветра, который уносит сигналы из Земли в открытый космос. К счастью, человеческое ухо воспринимает звук в диапазоне примерно 20-20 тысяч Гц. Тем не менее, услышать звуки космоса можно, ведь для этого ученые переводят излучение, полученное с помощью радиотелескопов и спутников, в слышимый диапазон. И, кстати говоря, если прислушиваться к этим звукам, то можно себе представить, как звучит в том или ином роде звуки ветра, возможно, просто чисто гипотетически звуки ветра на Марсе, либо звуки ветра на Юпитере в его облаках, в его огромных коричневых поясах, и, возможно, услышать шум самого огромного урагана в нашей Солнечной системе в красном пятне. Да, конечно, все эти звуки немножко мрачноватые, но скажу, очень завораживающая космическая музыка. Я всем желаю приятного просмотра. Подписывайтесь на канал, жмите обязательно пальчик вверх, дабы не пропускать наши новые путешествия. И помните, что космос и Вселенная бесконечны, и мы только начинаем свое путешествие в нем. Надеюсь, данное видео вам очень понравится. Ну что же, ребята, всем приятного просмотра, прослушивания. Слушайтесь в эти звуки и представьте себе что-то невообразимое.